В 2000 году, цей прилив бизнеса у нас был записан 45 приливов ежегодно. Нехорошее. Не на сегодняшний день, один, на чему застыть на цифрах? Можно быть только единой на стадии на завершении. Не Нам все-таки вдалося зберегти одне з головних нашу молодь, нашу міскурно-спортивну галузь, наші всі 60 біднячих імнастів спортивних шкіл. Ми маємо дві школи вищої майстерності. Ми маємо обласний центр спорту і вони мікроспорт, 45 спортклубів. В області у нас розвивається 76. Видів спорту. І якщо порівняти, що попередні кроки, <смітно> починаючи з 1956 до 1988 року, в Миколаївській області за часів Радянського Союзу тільки шість спортсменів з Миколаївщини приймали участь в Олімпійських іграх. Троє з них стали переможцями. Це Болган Іван Григорович, боротьба Григоревська в 60-му році, куставі Панна, у 80-му році це вислування академічне, Богановський лікар, 80-й рік це кінний спорт. На сьогоднішній день наші 75 заслужених тренерів підготовили 1024 майстра спорту, заслужених 174 майстра міжнародного класу. І це дало нам можливість сказати, що протягом 20 років незалежно. України 40 миколаївських спортсменів з Олімпійських видів спорту, переможцями, спорту. 10, стали переможцями призерами чемпіонату світу. 10 вогнеатлетів стали переможцями призерками Олімпійських ігор. Це наша Рупакова, Цивульова Стьопіна, Нікітін, чемпіони Олімпійських ігор, Лисенкова Таня івоущенка, Кваша Ілья, наша. Золота, так і можна сьогодні говорити. Це права ольга, корова кольга, самі ну, саме олімпійським ну, чемпіонам. Вже хочу вам сказати, що сьогодні у нас болить голова, як отримати наші спортсмени. Уже Одеська область, як ми кажемо, пропонує нашим олімпійським чемпіонам інші умови проживання, інші соціальні умови для того, щоб всі... Молоді наші миколаївські спортсмени виступали під флагами, як ми кажемо, Одеської області. Це теж наша головна біль. Ми розуміємо, що треба стимулювати нашу молодь для того, щоб вона залишалась і завжди говорила, що вона з Миколаєва чи він з Миколаєва і виборює, як ми кажемо, і надає честь, як ми кажемо, нашій Миколаївській області. Я розумію, що я, можливо, дуже багато, дав, як ми кажемо, такого матеріалу статистично, але коли ми говоримо про 20 років, про підсумки, коли ми маємо тут редакторів наших районних, міських газет, редакторів інших засобів масової інформації. Не дати цю інформацію було неправильно, тому що говорити взагалі про те, які у нас є як ми передоселення, було, очевидно, не зовсім правильно. Зараз я буду відповісти на все ваши вопросы, которые есть у вас. Есть... Часу у нас достатньо, самые молодые, чтобы поприветствовать этот... Уважаемый Николай Петрович, сегодня такой великий православный праздник, преображение Господне и Пасха, как называют Сегодня на митинге на Черноморском завода заводе ваше имя произносилось несколько раз. И как со стороны членов Черноморца, и со стороны представителей Преображенской и Мазаревской базы Михаил Петрович, сегодня событие, которое произошло, я благодаря вам. И вспоминали 97-й год, когда спускали когда бухту преображения. И сегодня снова звучала фамилия ваша, что было Потому что сегодняшнее мероприятие на Черноморском заводе позволило выплатить заработную плату Черноморцам. И когда были тогда есть главной администрации на заводе, когда обещали, что это состоялось. Сегодня Николай Петрович я до конца они еще закроют. Да, и мы сегодня закроем. Да, и то, что сегодня вот, э, на 61-м заводе тоже такая вот про... вчера закончилась экспертиза, экспертная комиссия, и то, что прозвучало в заключении три слова. Достройка креестра возможна, а значит это работа. Понятно, отсюда последствия какие, они очень благоприятные. И это тоже ваша заслуга, господин Я прошу прощения, я хочу, что он в, в возрасте в том статусе, что мстить вам я не собираюсь. Ну, ничему. Да, и не сделаю не делаю Владимир Владимирович, пошла. Если это было вот вы, вы, вы сказали, что список лет были самые сложные. Да, они были самые сложные, потому что мало в нашей области стояли люди, И где вот вы только говорили, когда то, вспоминаете марки, мы условия, бюджетные поступления, вы, так сказать, наш корабль, вы на зону юбилея. Вот сегодня наша область, даже в тех, кто в не нас, она всегда была предназначена. И как бы, короче, такое вот предложение, э, все-таки вот российская сторона, да, мы получили независимость, политическую возможность, Вы сегодня масштаба, как бы говорите, Мое предприятие на территории Николаевской области является инвесторами, которые являются именно российская сторона. И сегодня было приятно, что посол курсу Российской Федерации заявил о том, что будет показать каждый черноморском довольно и с любыми палициентами. И та корпорация, которая несколько предложений, еще такие надеются на корпорации с удостоверенными промышленности с Российской Федерацией. Вопрос, а, предложение. предложение за годы независимости 20 лет никакими унциями, золота, никакими, никакими алмазов не измеряют ту ценность, которая произошла в нашей, на территории нашей Николаевской области для возрождения духовности. Строительство программа, это не сдает свой процесс, полезный противник. У меня такое предложение, Павел Петрович. Наша родная газета Лидия которая является плодом тоже независимости Украины. Вот. И есть такое предложение, вот на странице нашей газеты «Лидия Привозья» открыть рубрику вот «Возрождение духовности». Сегодня во всех районах, и сегодняшние да, представитель, представители, которые сегодня для вас, а потом еще в других, а то что показать на конкурсе, но это огромный в то, чтобы возродить духовность, лучше, и нам не очень Поэтому mm -hmm. есть такое предложение. Mm -hmm. А еще хочется, чтобы вы... Я тратить думаю, тратить. что было бы достойно, если mm бы -hmm. с вашего, mm -hmm. вашего пирата вышла именно книга, посвященная вот этой духовной жизни Николаевича, тем более в следующий год, 20-летие нашей Николаевской партии. Спасибо. Спасибо вам за то, что весь хочу сказать, что вряд ли любой, один mm -hmm. человек mm -hmm. смог mm -hmm. решить те проблемы, которые, на которые на целом на Украину, на области. Моя была задача как можно меньше я делать ошибок да, на своем месте. Да, а каждый руководитель по-своему решал мои вопросы. Хочу сказать единственное, что действительно мы правильно сделали, мы дали возможность удержать все-таки даже в нынешних условий, когда изменилась форма собственности завод, черноморский завод, и в том числе и вот два сегодня, практически один корпус уже и одно судно генерал-дорожек а получил уже собственника, еще один будет тот же самый собственник э, российский, по двум еще корпусам. Ну там нормальное движение, совершенно так, но он увеличился в два раза. Согласен, что Советский Союз в два раза сразу, где духовность, где духовность, где причем хочу сказать, что это будут хорошие заказы, хорошие деньги, и самое главное, что это будет рабочие места. Даже генерал Крушев, это судно, которое сдал, это ну, даже сложно сказать что по уровню насыщения, по техническим решениям. И по сути дела, это не просто травма, там размещено. А, 170 человек. Там по, же, снимаю, по глубокой заморозке, по переработке. Это все сделано практически в результате проектировки чертежей. Внесение изменений в э, чертежи, э, уже, собственно говоря, в готовый корпус со стороны наших проектировщиков, судостроителей. Вот. А два последующих появляется вообще возможность новой энергетической установки делать. Не не ну, не не Это говорит о том, что в наших... Николаевский сопоставитель, самое главное, сохранилась коемственность, сохранились руки, сохранились мозги, и мы можем опытно претендовать, продолжать оставаться городом, как мы и это крайне важно. По 61-му закону я недавно встречался, как и порядок встречался с руководителем торгового дома Соломатина, значит, пока, нет, все дело идет к тому, что все-таки мы можем выйти на создание совместного предприятия украинско-российского по судостроению. У нас, скажем, есть видение, хочу сказать, что мы еще раз, пусть с небольшим опознанием по имени Министерства промышленной политики, мы вовремя сделали полеты перемещения. И новый руководитель Гигальок. Вот. Простой пример каждый месяц предыдущий, вот примерно 4 месяца назад до произведения, у нас примерно на миллион 200, на полтора миллиона возрастала задолженность по заработной плате на этом предприятии. Эти 4 месяца практически мы То есть наша сложная главная задача рассчитаться, скажем, с теми людьми, которые есть, 1400 человек. Но мы уверены, все-таки мы видим перспективу нашего завода 62-го года. И это самое главное в сегодняшний день. Проблема и остается, но мы тоже видим возможности решения с проблем с заводами, океана. Там значительно сложнее ситуация. Уже можно говорить, что там ситуация значительно сложнее, чем на завод 60 минут. Потому что там задолженность, если на 61-й почти остановилась на 16 миллионов, то мы по 15 миллионов буквально за 7 месяцев

Сегодня да. это снимали. Вы, может быть, не снимали. Да? Я на этой ситуацией занимался несколько другом. Информацию просили о том, что там да, и администрация, районы, и районные, и областлание все связаны с войны, что там целая коррупция. Значит, вы описывали бумаги куда угодно, и осветили по-своему. Но я хочу вам сказать, что несложно решить коррупции там, где идет нарушение закона. Значит, Хочу вам сказать однозначно, мы разобрались во всей этой ситуации, хотя есть так называемые полномочия, собственные полномочия местных советов и есть контрольная функция государства местного самоуправления. Мы внимательно разобрались со всеми решениями сессии, которые принимал Сельский совет, как их принимал. Мы разобрались, как мы говорим, причина в всего. Все решения, которые принимал сельский совет, председатель сельского совета, приказы, они же сами и отменили, все привели в соответствие первоначально по руководителю или в отношении руководителя председателя сельского совета возбуждено уголовное дело. И поверьте, что мы доведем его до логического завершения. Мы не можем повторить ту ситуацию, которая возникла в свое время, в 2005 году, когда глава администрации всего позволения Иланинского района приняли решение разобрать действующий водопровод, сдать его на металлолом. А сегодня мы в бюджете за счет государственных капитальных вложений